Наши информационные партнеры. Мы патриоты Украины. Троещина на ВК. Лос Соломас -Киев. Клуб Коренного Киевляна. Что, что? Не материться можете? Ой, я сейчас еще бить вас буду в Давайте, попробуйте. Поверь, поверьте, получится. Сьогодні молодіжна організація рішучі громадяни знову повертаються на вулиці Києва, щоб боротися зі звісними порушниками правил дорожнього руху? Відвічі від мене, так? Яка різниця, куди дивиться знак? Ви стоїте під знаком. Знаєте правила дорожнього руху? Вы стоите под знаком, а какой стороной? Передом, задом, боком, это уже ваше личное дело. Машина стоит под знаком. Да, да. Хорошо, Учитесь, обязательно все, пойдем. Хорошо, Андрей. Андрей. Так тут... да, а что вы морозитесь? Алло, дебил. Алло. Да если будет дети, блядь, реально, я бы тебе тут попал. Да, Называйте ты. полицию. Так стоит? а что ты не а все? Я прикоснулся, Да, я прикоснулся. Вы, прикосну, вы видели, что стоят. я прикоснулся. Да, а кто это к Так вы не говорите, если вы не видите. Кто к мне говорю? А кто прикоснулся? Я тебе сказал, вот хера лезть в машине, блядь, и тебе говорю. Вызвали сюда полицию, стойте, грамматика, блядь, организация. Работайте, идите, дебилы. Блядь. Спасибо, вам также хорошего дня. Добрый день. Молодежная организация решающих граждан, и транспортного засоба. Там знак 334. Зупинка заборонена. Порушите право дорожного руку. Перепаркуйте Выкликаем автомобиль. полицию. Перепаркуйте автомобиль. Да, да. Перепаркуйте, пожалуйста чтобы не клеить его. Слышь, Витя, я перезвоню тебе, давай. Это очень трудно здесь, чтоб... не проехать, не проехать. Чтобы не, чтоб не было конфликта, вызовите, пожалуйста, буду я. Сейчас. Ну, мы можем вызвать полицию, они вызовут эвакуаторы на штраф Майданчик. Ну, вас не заберут, машину только заберут. Они здесь же жить невозможно из-за вас. Вот здесь именно из-за вас, вы одна а здесь такая, вот вторая. Здесь же жить невозможно. Гляньте, выехала на полдороги сюда. Нет, у нас только претензии к машине, а вот а к нет, стихийной я не имею. Почему? Потому что, смотрите, нам невозможно не ходить, не ездить. Мы понимаем Перегниет. Или вы не, не с пригорода? не знаете, что такое синий. Вы такие блюсители закона и ту шкоды шкода мусор. Если я по закону разрешение на торговлю, можно вас увидеть а я хоть убираю. Он у меня двигает. Вопрос. А, вы хотите полностью по, по закону? По закону, разрешение на торговлю, пожалуйста. И не... Вы слышите, о чем я говорю? не Нет, разрешение не на, не, не, на торговлю. Если пожалуйста, вы хотите полностью по закону. Спихийная торговля. Мы вас бы за это хоть слово сказали. Я машину забрав. Не, я забыл. Задав... Да, ваші... Мы да. задав... задав... вам попросили отогнать машину. У вас стихийная торговля, понимаешь, за то, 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 что надо деньги зарабатывать. Чего умничает? Вы сюда подивитесь, а ему другая замечательная. Вот, вот. Ты до мене начал чепляться, що я купил. Если вы давайте по закону. Ну то... давайте, взял винника и заметка. А я сейчас возьму і собою. А кто клеит на клейке? Мы клеим. Молодежная организация. Клей? Молодежная организация. Решучие громадяны. А видели, как я подъезжал? Не видели, как вы Ну подъезжали. ты смотрел, что нет? Я я не, не смотрел. Ты не видел? Как очки раздут. Давай, что ты мне ты говоришь? Пошел ты нахер. Сиди сам. Давай на там На 100 метров расписания. И размежевальная Если полоса. полиции, есть такая вот наклеечка замечательная на босику. Можете, пожалуйста, перепарковать автомобиль? Да, конечно. Спасибо большое. Спасибо. Они а видели водителя? А вот, вот. Вы. вот. Да Мы вот придумала. общаемся. Я разумею, перед тем, проблема, проехать на трошки на метре 20-30. Да, Кстати, не набрал дорогу. Вы хотите, что тут Ви з прилеглої території, де ви початку. Ми приїжджали, там знак що не треба. Дивіться на знаки. Гарного дня перепаркуйте, будь ласка. Під час проведення автопроєкту ми зробили водію зауваження, але він почав огризатися. Ми знайшли у нього алкоголь. По цьому факту викликали поліцію. На даний момент ми розбираємося з цим фактом. Поліція це все інформує. Я думаю, вилучить. Дякуємо, дивіться, була дуже нездобавана, тому що ми У нас сьогодні автопроект наших громадських активістів. І виявилося, що людина торгує алкоголем. Там є і водка, і вино, і шампанське. Походження з Європи, тобто акцизного марку. из марки украинские с гидном законодательства не лицензии на продажу алкоголя не вот давайте вот вообще пойдемте, я покажу где моя машина стояла, какого хера вы? херовую. Идемте. Можете сразу не материться. Что что? Не материться, можете? Ой, я сейчас еще бить вас буду. Присутствие милиции. Давайте. Попробуйте. Поверьте, поверьте, получится. Мы не получится. Разверну. Господа милиция, я сейчас молодых людей хочу чуть-чуть поднять. -чуть Можешь? На вот. Серьезно? Ну, Пойдем, пойдемте, я покажу где машина стояла и. Твой твой. Это мой твор, не твой твор. Ты пришел на мою территорию. Вот ага, стояли? Да. Вот смотрите, показать вам фотографию? Да, покажи. Как люди будут проходить? Там мне похуй, я живу здесь, там это там моя. Я тоже переп... живу, я прекрасно я понимаю, что здесь, здесь В этом Пошли, пошли, пошли. Ну, тебе за руку. руку. Пошли, что телефон, убери камеру. А что такое? Потому что я хочу куда-то уйти. ma ei tea , kas see on nüüd juba laenu ? ma ei tea ka . see on nüüd juba laenu . от кого-то это не самое. Не вот, пацаны, это пацаны, Сделай, пацаны, подожди. Подожди, ну как Пацаны, давайте по пацанячему. Забирайте камеру, сейчас выясним отношения. Вот сейчас выясним, брать. Что выяснять? Выясним, там, да, что -то, что -то, в каком Выясним выяснять? Если будем выяснять, то давай приедем, лайк приедем, то за всем патрулем. Не, пора. не, пора. не, не, пора. не, не пора. ну давай с да. пацанами встретимся. Ты, ты тоже Ты здесь живешь? Да, я здесь живу. Да, я здесь живу. Выходите, пацаны, вот ну люди В какой-то степени ситуация? не прав, я говорю. Ладно, слушай, теперь, да? да? Ну, я руку протяну, протянешь. Да? Протяну, все, давай. Добро, с тобой замяли. Да. Да. Данное особо было доставлено до райвиделов полиции Веснянского района, там написано заява та пояснена. Вам тоже до свидания. Все, как хотели, по закону получилось. Да. До свидания. Счастливо.